Давайте посмотрим, что для вас стучит, гремит и так далее. Не забывайте, что расклад общий. Для личного расклада будет, который исключительно для вас. Пишите в Телеграм. Так, что для вас стучит? Что для вас гремит? Дверь откроет. На сердце. Что под сердцем? Сердце успокоит. Стучит. Какое-то приятное времяпровождение ожидает. Приятное времяпровождение с каким-то человеком. То есть здесь к вам заявится какой-то мужчинка. Это также может быть ваш партнер, с которым у вас на данный момент охлаждение в отношениях. Также это может быть какой-то женатый мужик. Тут каждый из вас поймет, о чем идет речь. У вас какое-то недоразумение в общении, но идет налаживание отношений и гармония, приятное времяпровождение. Гремит. Дела какие-то будете решать, улаживать какую-то ситуацию будете с человеком. Какое-то придет понимание и стабильность в отношениях. То есть, что вы ждали, то вы получите. Но на данный момент между вами какой-то холодок и недопонимание. Дверь откроет. Дверь откроют какие-то обстоятельства, какие-то тягучие, непонятные, но они разрешатся. С кем-то будете отстаивать свои интересы. Опять тут какой-то принц-полукровка идет. Все к мужику какому-то сводится, что-то будете выяснять с ним. Но человек здесь как идет с новым шансом, с новыми возможностями на отношения. Также здесь идет и новый жених кому-то рисуется. Если не с кем устраивать разборок, то здесь идет новый человек, с которым будут новые отношения, новый виток отношений какой-то. И какие-то такие достаточно страстное начало отношений. На сердце какие-то надежды, что-то планы строите на какого-то тут мужчинку, хочете с ним стабильных, гармоничных отношений, но особо в это не верите. Но здесь как начало отношений будет, улучшение отношений будет, но они не так быстро будут развиваться. Вы будете хотеть очень сильно и, в принципе, большую активность будете проявлять в этих отношениях. Под сердцем хочется каких-то изменений, перемен, хочется улучшения какой-то вашей жизненной ситуации. Вы не понимаете, почему вообще все так происходит и что все так сложно. И сердце успокоит, гармония в личной жизни. Что-то нормализуется, гармонизируется, придет какое-то понимание, то, что затянулось очень долго. Вам судьба как бы дает новые возможности, новые шансы на отношения. Возможное развитие не так быстро, как хочется, но здесь будет достаточно неплохая любовная история. Очень ревнивая вы. Много надумываете, накручиваете, плюс здесь почему-то помимо ревности могут проскакивать у кого-то, а также здесь почему все идет не так, почему мне не везет в личной жизни. Но будет налаживание отношений, человек здесь, который к вам придет, тоже себе такой на уме немножко, в переживаниях, накрутках, человек находится на расстоянии, из-за этого переживает, страдает, скучает по вам, я вам так скажу. Но здесь он придет, причем неожиданно ворвется, как это гром среди ясного неба. Идет налаживание вашей личной жизни, стабилизация. Все беды, горести, какие-то печальки, какие-то ваши накрутки, они отойдут куда-то там на задний план. У вас как идет новый виток отношений в личной жизни, какая-то стабилизация.